Добрый день, Я думаю, так у меня лучше. На микрофон. На видеоконференцию. Большинство здесь и верят в то, что вы представляете интересы избирателей, или как вы его называете, электорат, я бы хотел вас привести вопрос, который, несомненно, если вы думаете о своем, так сказать, вас интересует. Я бы хотел поднять вопрос, представления услугами нашей ТЭС. К великому сожалению, Григорий Николаевич здесь тип, ну и меня предупреждали об этом то хорошо, если половина жизни а Ушли, ушли. Если их выдавал, ушли. А! А! Давайте по не все понятно. Итак, я надеюсь, что предлагать вопрос перейти, который действительно осуществляют власть Божьего. Чтобы, что большинство из вас, а как я получил справочку, только 6 человек из куда депутатов живут, как говорят, ваше, в Творечке, в но все остальные а упадающие имеют в И, видимо, их проблемы не очень будет волновать. на нам монополист в этой сфере брок энергию, а в простонародье ТЭС. Согласно законодательству, горячая эта услуга, а то горячая вода, должна поступать в квартиру, где это оговорено и заложено цену 50 градусов. И я еще раз повторю, что цена исходит из этой температуры. Реально же она составляет 37-40 градусов. Ну, сегодня, вот, допустим, как всякий человек бывает, с 7 у меня в квартире было 37 градусов. Да, еще Далее. Но это

на сегодняшний день 46 гривен 0,8 копеек. Один да? метр кубической э, холодной воды стоит 6 гривен 49 да? То есть наша ТЭПС должна нагревать эту воду на 34 градуса, как минимум. За счет системы более за вычетом стоимости холодной воды и ее теплоты, ну как обычно, она идет градусов где-то 16, мы платим реально 39 гривен 593 55. То есть Таким образом, под на 1 градус горячая водинка обходится нам. одну гривну и 9 копеек. Но если взять, что соединенная температура воды 38 градусов, то мы оплачиваем за 12 градусов, которые нам тест не добивает. Что составляет немного ни мало. 13 гривен. 13 гривен на каждом кулеме. Идем же дальше. Если взять, что среднестатическая семья из трех там, точнее, э, среднестатическая семья 3-4 человека, потребляет в месяц три куба горячей воды, да? вот. то получается с каждой квартиры, с каждой квартиры, наша доблестная тес снимает и В нашем городе всего пользуются горячей водой, по честное слово, но я взял наш один дом, я проживаю в на шлагера. В нашем доме четырех подъезда насчитывается 142 квартиры. Если мы возьмем эти 142 квартиры, то да умножим на 3 точнее на 39, то вы знаете, здесь а получается 100. Это где-то 45 тысяч 480 гриваков. Каждый куста повторяю, обратите за плохой. Чего чего? Что такое гриваков? А? Что такое гриваков? Ну гривен. А, простите. Простите, но ну, не простите. Имеем 45 тысяч. А учитывая, что есть ну, так что информации полученная, я не беру за это, что у нас есть такой вот 38-й дом на Гончаренко, да, и Гончаренко, они там вообще говорят, температура воды. Ой, еле еле тепленькая, как говорится, речная. Я получил эту информацию от людей, которые работают в этой системе. что согласно действующему законодательству и в мерах вашей компетенции власть в вашем лице, в лице исполкома, должна контролировать эту сферу, то есть сферу качества, я подчеркиваю, качества надаваемого населения. Поэтому, Игорь Юрьевич, в частности, я обращаюсь к вам, что одним из пунктов, частности, вторым пунктом вашей предвыборной кампании, которую вы вели, является э, пункт формирования справедливых тарифов. Так вот, насколько справедливый этот тариф, уважаемый я, могу. Вы понимаете, что из любой ситуации то, поверьте мне, я пытался это сделать. Вот здесь сидит уважаемый мой Григорий Николаевич. У них есть там вот такой инженер, товарищ Павленко. Вы знаете, как на мой взгляд, ему надо золото золота памятник отливать. Ухода на ТЭС. Почему? Он тест защищает, и поверьте мне, как защитник, ну, с чем сравнить, Брестский Крим. Он грубо подает заявку секретарь через трое суток. Но как опять ко мне поступила информация, дается команда, дается команда на тем попутку. Вот Это вот где поставлен название спорттовары и до батюха, но ну, более-менее вода соответствует. Но ну, опять же она за 50 градусов не дотягивает. Ну да, ища это самое. Вот. И еще один выход традиционный. Решить так, как он решается в нашем государстве. Это, это и коктейли, но это не почта, поверьте. А люди поймут, понимаете? Правда, здесь надо сказать, видимо, о том, что вопрос классик, а что народ? А народ безмолвствует. Безмолвствует. Вот и все. естественно, выход – это не платить. Не платить. Объяснять это людям, за что они платят. И не платить. Не буду ходить за этим примером, но я стою перед вами, да? Ну, представьте себе, что 39, не знаю, как для кого 39 гривен – это два месяца мне на лекарство. Мне ну, не хватит, но в принципе За год, да? Да что? А потому что если мне получить бесплатно, бесплатно по рецептам, да? Вы представьте себе, меня сказали, что я, может быть, к августу месяце получу. Ибо, я хотел говорить, конечно, о личном, ибо рецепты выписаны 25 февраля, и позавчера, нет, в пятницу, мне сказали, что, ну, может быть, в августе месяце вы получите. Я завершаю, я понял. Таким образом, я хотел бы, чтобы вы задумались. То есть здесь не надо писать куда-то, правда, некоторые говорили, что я вас научу управлять государством на пальце. То есть задумайтесь, пожалуйста, и Решить этот вопрос вполне в силах, вполне в силах. Потому что, я еще раз говорю, молчать будет, но молчание на нож не будет недельно. Поймите, я вас прошу, думайте, думайте и уважайте себя. Спасибо за внимание. Я прошу извинения, вы я хотела задать вопрос Юрку Григорию Николаевичу, он мне это пришел. Нет, я сказал, что это у вас а сказали, что он убежал, не он убежал. Ну, да, да. что в Богороди гузина, а в Киеве дядько, и кто, конечно, христианин или пенец христианин, он, видимо, тоже не знает. И через сколько лет это проходит? Как... И, кстати, опубликовали, вы знаете, в интернете публиковали, почему-то у нас опять про как... и выведите планету, По-моему. Вот, я посмотрел, что вами, ну что там, газ в мешках моют на нашу ТЭСе. Черт! мешки там я не знаю, право Но, по крайней мере, у нас расценки, посмотрите, пожалуйста, в интернете э, больше, нежели Thank you.